Привет, я Веникова Виктория, мне 31 год, я из города Харькова. Меня всегда тянуло к сцене, я всегда бредила этим. Такого, чтобы там встретить принца на белом коне, я выйти за него замуж, чтобы он меня там увез куда-нибудь на Мальдивы. То есть такой мысли у меня не было. И все это вылилось в свадьбу. Я его пригласила на концерт. Я говорю, ну, присядьте, скоро подойду. Вот после чего он вышел с такими глазами. Вау! Неужели я с этой девушкой знаком? Ритвика, у меня такое странное ощущение. Или только что пела девушка на сцене, я, по-моему, ее знаю. Так вот я, говорится, узнал, что моя жена поет. Ехал со мной. С четырех часов утра не спит. Вот Выбирал, какое платье мне взять. Я верю в то, что мне поможет этот проект. Мне не 17 лет, и я понимаю, что если не сейчас, когда пройдет определенное количество времени, я посвящу себя своим талантливым детям.

Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Я Винникова Виктория. Вы от Город Харьков. Харьков. Как давно вы занимаетесь музыкой? Да, с четырех лет, наверное. Я не считала уже. Да. Да. По французски разговариваете или? Ну, я чуть-чуть понимаю, но разговаривать пока. Понятно. Ясно. Но... Ну, ви замечательно исполнили песню. Спасибо. Я вас поздравляю, що ви вже у нас в проєкті. Мені дуже подобається. Дід Піаф одна з любимых співачок на землі. І я прямо дуже-дуже ну, її люблю. І я за що вам дякую, за те, що ви не співали її, як Дід Піаф. Ви не пробували бути подібна. І це дуже правильно. Тому що як тільки би ви почали робити цей грудний гортанний голос, у вас би точно нічого не вийшло, і було б, ну, може, навіть трошки смішно. Ви пішли правильним шляхом, ви заспівали її по-своєму, так як ваш голос вам диктує. І це правильний крок для того, як попасти в голос країни до одного з тренерів. Що ви зробили, вітаю вас. Дякую. Звісно, французький язик специфічний для. многих э, нот, и позиция должна быть специальная. Это очень сложно петь на французском языке, очень, на мой очень, взгляд, да. очень, очень сложно. Очень много этих носовых призывков, а, а порой они бывают на э, нотах, где которые нужно тянуть, и это такой подвиг взять французскую песню на, на конкурс. В любом случае, Тамара спела на французском гораздо больше, в разы, в десятки разы больше, конечно, чем мы все, все, все взятые, поэтому она вам точно скажет какие-то, может, укажет ошибки. Я хотела поделиться музыкальным впечатлением. Во-первых, мне очень понравилось, что вы действительно, как сказал Слава, выдающийся музыкант. Действительно, вы вы не старались подражать Типиев и начали очень деликатно и не не грассировали, и это все мне понравилось. Единственное, вот если можно попросить, можно вот припев спеть шире, не форшляк, падам падам. Это чтобы шире звучало, не подам, подам, чтобы не так быстро, чтобы не шестнадцатая нота была. А а, восьми, а хотя бы. Широко, Она много, нав... дадёшь, научить, Такого, как говорится, опыта, как у Тамары, это ещё надо набуть. Mm -hmm. И вот последнюю ноту взять с дыхания перед ней. именно посыл, чтобы был. Вот вы постарайтесь вот так подойти к этому. Вот вам и урок от Тамары Версителли.

Да, вот. Спасибо. Можно я вас обниму? Стойте, стойте, где стоите. Мы тут помогаем спуститься. Може, можна. Віка. Я дуже рада, що ви повернетесь до нас. Це Тамара, вона ваша. Ви ж не вагалися. Вона мені близька більше всіх по духу і Ми на неї розраховували. І вона нас не підвела. Наступної неділі нам буде чим вас дивувати. не делаю. <звучит> меня ж, меня ж, знаешь, меня в кресло вдавило. По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зашли. Вы просто покорили меня. Видверти <звучит> и знания. Я вас обожаю. Спасибо. Вас. очень люблю. У него девушка уже есть, поэтому... <звучит> поэтому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя. Участник, который шокует без нот. хто і як змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тевані та Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, братний.